25 по 28 марта в городе Кривой Рог прошел лично командный чемпионат Украины по художественной гимнастике среди школьников по программе кандидатов и мастеров спорта. В течение четырех дней около 100 гимнасток из различных регионов нашей страны боролись за право считаться сильнейшими. Участие в соревнованиях принимала команда Бердянской дю США, городского отдела образования. По программе мастеров спорта выступали Яна Канарова, Людмила Олейник и Владислава Дзюбан. А по программе кандидатов в мастера спорта борьбу за награды первенства вели Александра Гуржи, Валентина Легаза и Мария Филонова. По итогам соревнований наша команда заняла пятое место. В личном первенстве достойно выступили по программе мастеров спорта ведущие гимнастки спортивной школы Яна Канарова и Людмила Олейник. Яна Канарова стала бронзовым призером в упражнениях со скакалкой, мячом и лентой. А Людмила Олейник завоевала бронзу в упражнениях без предмета. Первый футбольный турнир сезона Кубок Валерия Соловьева продолжается. Прошедшие выходные из-за плохих погодных условий из четырех запланированных поединков состоялись всего два. Несмотря на непогоду, бердянские болельщики смогли наблюдать игры четвертьфинального этапа между командами «Чайка» и «Строитель», а также «Арсенал» и «Евромастер». Оба поединка прошли в интересной и напряженной борьбе. В игре между «Арсеналом» и «Евромастером» судьбу обладателя путевки в полуфинальный этап решил единственный гол. В последние минуты поединка футболисты «Арсенала» смогли забить гол в ворота «Евромастера» и завершили матч со счетом 1-0. Вторая игра субботнего дня оказалась намного результативней. И строители Чайка отдали в этот день предпочтение атакующему футболу. Итог встречи 4-2 в пользу строителя. Игры полуфинального этапа Кубка Валерия Соловьева запланированы на субботу 4 апреля. В 11.00 на поле стадиона Торпеда выйдут лучший строитель. Во втором матче дня встретятся Арсенал и Молния.